Всем привет! Показываю вам костер. Вот, смотрите, как он горит. На вашем экране, конечно, он оранжевый. Ой, блин, желтый, конечно. А у меня оранжевый. Смотрите. Загорается. Ну, в принципе, показываю вам огонь. Мне, в принципе, очень люблю смотреть, на как горит огонь. Я даже его почти не боюсь. Поближе, чтобы вам заснять. Хожу. Дым попал. Я же говорила, что я вам сниму. Короче, насчет как я приеду, вернее, 13 августа приеду обратно, то есть в город, может быть. Но я планирую до 13. Я понял, до 13, наверное. Ну, все. Пока что я вам поснимаю и буду прощаться с вами. А насчет как я приеду, ой, как я приеду, сразу новые видео начну делать. Очень много. То у меня, какая в деревне была, у меня очень много идей пришло в голову. Поэтому, как я приеду, сразу ждите видео, наверное. Что, на этом буду с вами прощаться. То уже хватит записывать, вам показывать. То неинтересно вам только лишь на костер смотреть. Всем пока.